Состоится ли поездка? Подумайте о себе, планируете ли вы что-то, какие-то поездки, или может быть какая-то внезапная поездка. Для тех, у кого уже запланирована какая-то поездка, отложены финансы, что-то пойдет не по плану. Либо оказалось то, что не соответствует вашим ожиданиям, либо придется поменять номер, локацию, что-то подобное. Для тех, кто не собирался никуда ехать, в вашем случае, напротив, вам привалит какая-то денежная сумма, которую вы решите потратить на путешествие, и вы будете находиться в выборе маршрута того, куда бы вы хотели поехать. За индивидуальными раскладами обращайтесь по ссылке ниже.